Мы инициировали эту встречу болельщиков совместно с Теренинским составом футбольного клуба Звезда, с ведущими игроками нашего клуба, с руководителями футбольного клуба, с ветеранами футбольного клуба. Пресс-служба, в общем, у нас получилось больше, чем на сегодняшний день всеми хотели. Но тем не менее. Мы собрались для того, чтобы ну, в общих чертах как бы подвести итог, заканчивается чемпионат, осталось 4 тура. Не за горами новый чемпионат, до которого до старта практически осталось 2 месяца. Поговорить о том, что нам удалось сделать за полтора года, когда пришло новое руководство футбольный клуб «Звезда». Много, не мало, всего лишь нас, ну, через 5 дней будет, вот и 7 месяцев. Те плюсы и минусы, которые нам удалось за этот большой или короткий промежуток времени вам судить. Хотелось, чтобы наша беседа носила конструктивный характер в направлении в том, что вы видите, понимаете, осознаете о том, что клуб развивается какими темпами, потихоньку ли это быстро. Кому-то хотелось, чтобы это было быстрее, кому-то хотелось бы, чтобы очень было быстрее. Мы делаем те шаги, то, что нам позволяют наши возможности на сегодняшний день, наши задачи, которые ставит перед нами президент, и те условия, в какой стране мы живем и как мы развиваемся. Вы прекрасно знаете турнирное положение на сегодняшний день команды. Знаете о том, как она проводит этот чемпионат, в каких играх, как играет состав команды, прекрасно знаете. Нас интересует работа по дальнейшему этой структуре футбольного клуба и болельщиков, фан-корпуса, просто болельщиков, культуры поведения болельщиков, отношения между клубами болельщиками. Ваши предложения, ваши видения нам бы тоже хотелось сегодня услышать, чтобы у нас был, не был диалог одностороннего характера, чтобы только мы высказывали свои пожелания и замечания. У нас есть ряд, будем говорить, предложений и просьб, которые мы в беседе нашей озвучим, ряд тех замечаний, которые мы имеем от Федерации футбола Украины, ряд тех, будем говорить, нежелательных моментов, которые адресуются у нас в футбольный клуб, не просто в письменном виде, а в виде тех штрафных санкций, которые к нам применяются. И нам бы хотелось, чтобы они не применялись именно в таком негативном характере. Нам есть куда, поверьте нам, вкладывать деньги в инфраструктуру клуба, развиваться. Помимо клуба, вы прекрасно знаете, что на сегодняшний день работает Академия футбольного клуба «Звезда» которая оплачена опять в работает футбольная команда «Звезда номер два» в режиме в таком же самом участии первенства области. И есть ряд, ряд вопросов по развитию. Вы мы сегодня пригласили вас в зал, который конференц-зал футбольного клуба «Звезда», где проходят пресс-конференции. В общем, есть ряд позитивных моментов, сдвигов в пользу развития. И хотелось, чтобы мы в дальнейшем в нашей работе, а задачи, вы знаете, поставлены на три ближайших сезона, три ближайших года, и одним из приоритетных задач будущего это сезона 2013-2014, 2014-2015, это подготовка и выход команды в пределы. Для того, как мы туда войдем, с каким арсеналом, с каким багажом. Наш, наш город славен великими традициями. Я не боюсь этого слова, футбольными традициями, в масштабах Украины, бывшего Советского Союза, и знают наши воспитания, которые выросли за пределами нашей страны. Мы хотим гордиться не только футбольными достижениями, но хотим и гордиться нашими взаимоотношениями с болельщиками. И хотим гордиться нашими болельщиками и совместными усилиями, совместно с вами добиться тех положительных результатов не на словах, а на деле. Еще раз говорю, нам хотелось бы, пусть это будет первая встреча такая конструктивная, в дальнейшем встречаться желательно каждый месяц, для того, чтобы мы могли услышать друг друга, слышать друг друга. Может, мы что-то не так делаем, может, мы должны идти и делать шаги на встречу для того, чтобы принимать правильные решения для общего результата, чтобы Наша команда была любима для вас, для вас, а наши болельщики были любимы для нашей команды и для всего города и общества. Но я хочу прежде всего сказать о том, что вот эти инициативы, связанные с фашизмом, с расизмом и так далее, чтобы все присутствующие правильно понимали, они исходят не от руководства футбольного клуба «Звезда» и даже не от Федерации футбола Украины и ПФЛ. Они исходят прежде всего от Европейского союза футбольных ассоциаций, УФА, а потом уже спускаются ниже и так далее. То есть это понятно. Вот. Это по поводу этих проявлений, вы знаете прецеденты, которые были и с Киевским Динамо, да, которым уже там на Европу рубанули это дело, и игру при пустых трибунах во Львове между Карпатами и Днепром и так далее. И так далее. То есть да, понятно, что... Мы очень сильно не хотим, чтобы в дальнейшем этот прецедент повторился у нас. О том, что клуб платит деньги и клуб, прежде всего, виноват, директор сказал, я повторяться, в общем-то, не буду. По поводу других городов. Ну, как и я, так и многие представители, прежде всего, фан-движения бывают, в общем-то, на выезде. Вот. Ну, так, на скидку из последних, кого я видел, ребята, это в Одессе, которые поддерживали очень активно команду. Вот, слава Богу, все сложилось удачно, и, наверное, и благодаря вашей поддержке и так далее. Я бы хотел буквально пару слов сказать о культуре боления, но ну, как бы со своей колокольни. И, и, и может быть, где-то из позиции официальной нашего футбольного клуба. Ну, прежде всего, хочу сказать большое спасибо фанатам, потому что по большому счету слышно именно группировки, то есть постоянные кричалки, речевки и так далее в основном слышно, и поверьте мне, с комментаторской кабины иногда даже некогда вставить рекламу. То есть я стараюсь какую-то паузу выдержать, когда вы замолкаете, чтобы потом что-то объявить. Ну, хотя, когда там забитый гол, это все понятно. Или замена, тут это вопрос второй. Вот. К сожалению, у меня к среде болельщиков есть претензии все-таки к основной массе болельщиков. Почему? Потому что они в основном молчат, у них рот занят семечками, понимаете. Вот. И вот, не будем ходить далеко за примером. Последняя наша выездная игра в Николаеве. Вот. Да, там тоже есть, наверное, фан-группировки, и не наверное, а есть, потому что, ну, судя по их расположению, по баннерам, мы это видели. Но там команду, и не дадут мне соврать ребята, и главный тренер, который на пресс-конференции говорил об этом, там команду хозяев, то есть Николаев я имею в виду, гонят вперед от первой до 90 минуты. От первой до 90 минуты. Причем гонит вперед весь стадион. Весь стадион. Независимости, там, это фан-группировка или, или, представители там, старшего поколения, или просто зрители и так далее. Вот в идеале этого бы и нам хотелось. И, естественно, никто там не, не, вырывает эти стильцы там, и все такое прочее. То есть, я не хочу там петь дифферамбы в сторону Николаева, но то, что определенная культура боления там присутствует, это факт на лицо. Команда, которая не идет даже на третьем месте. Вот. И там за заоблачный плана у нее. Команда, у которой, вы знаете, были огромные финансовые проблемы. Но тем не менее, культура боления, в моем понимании, она, она присутствует в идеале, хотелось бы добиться этого и у нас. Ну а, в общем-то, подтверждение слова, о чем говорил Сергей Александрович Альшевский, я думаю, что все-таки, я прекрасно понимаю, что мы и люди разного возраста, и разных взглядов и так далее, но как бы мы ни относились к, к своему пониманию и видению футбола, мы по-любому должны прийти к общему какому-то знаменателю, вот, хотя бы в некоторых моментах. Вот, потому что нас объединяет, в моем понятии, любовь к родной и любимой команде «Звезда». Конечно, сейчас дуже мало болельщиков ухода по сравнению с тем что я сюда проходил. 68 лет я за зирку, торпеда, трактор пробудил. И маленькая куча чудеса творит. Маленькая. Раньше такого не было. Раньше с этой воинской Часті сиділи солдати в перших рядах. І було задання, хто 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 що виводили на це. І говорили, ваші рубль нам не треба, а ви нам зробите пакость на тисячу рублів. Так воно на сьогоднішній день і виходить. Прийде білет купе за 10, а штрафи летять тисячами. чого, щоб дійсно действительно... Культура боления и культура переживания за свой клуб и команду немножко поднялась хотя бы на чуть-чуть хоть двинулась в том плане. Если человек сделал тяжелый подкат. очень сложный элемент, его правильно выполнить, ни один такой, можно сказать, не, не все правильно его выполняют. То есть когда смотришь, сейчас много телевидения, все же смотрят Англию, да, все смотрят ограниченные матчи, левого чемпионов. Там люди сидят, да, хлопают, да, они переживают за свою команду. И как бы команда она не выиграла, не проиграла, все равно эта чаша встает и хлопает после, да после, после э, окончания матча, естественно, хочется даже после матча в ничью сыграли, ребята идут и там кто катается, кто хлопает. То есть хлопает. Это нормальное общение между футболистами и э, преданными людьми, которые приходят на футбол. Я считаю, единственный момент, который у нас такой негатив, понятно, что это у нас проблема с освещением. То есть, особенно когда в зимний период времени, то есть осень-весна. Но ну, поверьте, над этим руководство президента, вот, директора и вице-президента, очень сильно работает, и эта проблема будет решена. То есть, как уже было сказано выше, здесь много застой уже 20 лет, да, был там период несколько ну, все равно развития как такового не было. Команда вышла, как у лифт побыла, премьер примеру, и вылетела. Побыла и, и ну, вы понимаете, это же как бы путь развития получается в а никуда вложение денег, а отдачи ноль. То, что здесь уже на стадионе, вы видите сами, что сколько приведено в порядок по сравнению с тем, что было. А освещение это немаловажный вопрос. Почему? Потому что рабочий день до 5-6, до когда... Единственное, когда вот назначается время телевидения в час дня, это как бы всем неудобно, но это телевидение назначают. Все остальные матчи, премьер-лига тоже самое, играет вечером. Это очень удобно. Нам бы тоже так хотелось. Когда вопрос решится с освещением, понятно, что людей чуть-чуть больше придет. Потому что не каждый может прийти на Но хотелось бы, чтобы вы приходили как бы с душой. То есть в любом случае вы с душой должны приходить, мне так кажется. Человек, который действительно переживает и хочет, чтобы его команда э -э, то есть, там, дитё купила, образно говоря, с эмблемой Качура или Насибулина, там, флажок или значок, магнитик, домой, да. Ну, не знаю, как ну, вот я со своим сыном, когда везде езжу, мы с каждого клуба привозим э -э, на память, на холодильничек любой значочек. У нас-то такая традиция. Мы вешаем, повесим. То есть хотелось бы, чтобы, понятно, что это атрибутика, которая будет в клуб развиваться, но чтобы когда человек идет, чтобы он приходил с женой, с ребенком, чтобы ему хотелось, ну так... я, я не приведу ребенка сюда, честно вам говорю, без такого мата, который я тут слышу. Смысл? Ну, чтобы он мне сказал, папа, извини, ну, а что я приду туда, там дядьки типа, понапивались, и мат-перемат. Но это факт. Я не обижаюсь, это нормально, Я извините, я просто выскажу. Это нормально, но только где нормально? Ну, вы же не, дома не материтесь так, как здесь, ну, правильно? То есть такое впечатление, что люди приходят, свой негатив э, выбросить на футболистов. И это, поверьте, не только проблема звезды, это проблема нашего общества. То есть у нас это как в крови. Я же не говорю, там, если случайно вылетело, там, ну, это идет целенаправленно, там, не только в адрес футболистов. Там, поверьте мне, уже отсюда вы выходите и идешь, слышишь, и между собой там, вот такое, вот, вот такое, проходишь мимо и слышишь, и думаешь, вроде два друга, а непонятно, что, как они общаются. Из тех слов, которых я разобрал, только слово «здрасте» все. А вот если человек придет и приведет ребенка, посадит между, между своим домом, мне так кажется. И второй приведет через сиденье. Я думаю, навряд ли будет материться. Еще и с женой придет. Навряд ли будет мат. Как бы вы, наверное, читали в программках, что по поводу гимна песни, да? Конкурс. Хотелось бы действительно, чтобы это было, вот, знаете, как Души такая песня, вот как, ну, песня образно говоря, ближайший пример Севастополь, Зенит, Санкт-Петербург. Когда на разминке уже находишься, а стадион чаша встает и поет ее за полчаса. Чаша уже заполнена за полчаса. И там не важно, какая команда приезжает, какого уровня, она бетон И песня э, сочетается, как бы там, вы же понимаете, эти великие города с, с военными действиями, э, с, э, в Великой Отечественной бетон. войны понимаете, и ее поют от души. Вот именно такая песня нужна. Не просто песня «Зирка вперед», а она должна быть так, чтобы душу брал, чтобы наоборот. И я думаю, что если такая песня будет написана, я думаю, что она будет написана, талантом у нас в нашей стране очень много, в хорошем смысле слова, то президент, лице руководства тут тоже все конкурс объявит. Я думаю, что уже потом будет она напечатана, кто выиграет, напечатана на программке. Пожалуйста, на где? И будет, как это делается в других клубах. То есть, То есть она новая. Она будет печататься постоянно. Будет песня. Это все нормально. То есть это менеджмент, как вы говорили. Маркетинг. Я просто хотел, чтобы именно каждому болельщику, у меня много есть маршрутчиков, людей, да, которые да, на маршрутках да. работают, да, хотят футболки именно иметь, и нет доступа, одна футболка продается на, перед входом на стадион, все, перед никогда ну, заходишь, там Вы молодости. знаете, наверное, что у нас фитнес сейчас заканчивается, mm -hmm. 20 числа да. будет и планируется там прямо для входа фитнес, mm -hmm. в основном. там есть такой, по-простому говоря, предбанник, там все будет продаваться. Отлично. желательно не, не в день, матча, потому что многие приезжающие там да, спрашивают, каждый, да? купить, каждый теку. день, да, не только местные, да, с области люди да, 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 все, доступно без проблем. Ну да, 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 да. А окоши, там... То есть символика чашки, гребочки. да, да шапочки, да да, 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 футболки, да. Отлично, именно. вот это вот это за <laughs> Очень важно для того, чтобы ту линию и стратегию, которую выработал на сегодняшний клуб, она была поддержана именно в этой игре с Александром. Как у нас с вами получится, от этого много зависит. Если нет ни у кого вопросов, если нет вопросов к нам, к ребятам, футболистам, я хочу всех искренне поблагодарить за то, что нашли время прийти, уделили внимание. Нам всем, Владимир, ты что есть пожелания? Пожалуйста. Только вы, Олег Александрович. Наши пожелания совпадают. Убить просто. Убивать никто никого не будет. В кавычках, да. Всем большое спасибо. Спасибо.